Здравствуйте, друзья! Я наводничий Анатолий. Мне, друзья, недавно предложили, ну недавно, два месяца назад друзья предложили мне бизнес в интернете. Сказали, что можно зарабатывать от 1000 долларов в месяц, ну при этом не предлагая особых усилий. И на сегодняшний день прошло уже два месяца. И ребята зарабатывают уже до 3000 долларов месяц, при этом особо не прилагая больших усилий. И живут в себе в удовольствие. Не ходят на работу. Один уже бросил работу, а второй собирается увольняться с работы. С работы, где начальник постоянно повышает планы, постоянно говорят, что делать, куда идти, куда смотреть. Я хоть и являюсь, я работаю, я частный предприниматель, но все-таки больше меня привлекает перспектива работать в интернет-бизнесе. Потому что больше свободного времени, тоже не зависишь от каких-то внешних факторов. Есть работодатель, нет работодателя, найдешь клиента, все от чего-то зависит постоянно. И прошло два месяца, и сегодня я уже заключил контракт с компанией. И сейчас сижу, жду, уже должны подоехать люди, уже назначил первые встречи. Мне еще в бизнес требуется еще три человека для построения команды. То есть я обучения обучу людей, как, как можно заработать от 1000 долларов в месяц. Так что звоните в личку, звоните на скайп или в личку. Будем строить команду. Всего доброго, удачи, счастья.